Привет, друзья! По дороге решили заехать в очень интересное место. Это Яблонное. И мы едем посмотреть дворец в Яблонном. Примерно в 15 километрах к северо-востоку от Варшавы. И вот по центру место, куда мы едем. Вот так это выглядит. Ой, смотри. Ой, даже стоит там мороженое. Может, какой-то праздник сегодня? Машин так много, посмотри. Сейчас посмотрим. А может, люди отдыхают? Просто приехали погулять. Тут парк шикарный. Погулять можно с огромным удовольствием здесь. А зимой здесь с этой горки дети катаются на санках. Приехали посмотреть дворец на Яблонной. А тут какая-то очевидно, съемка будет, видите? Генератор Вот привезли, дворец. Куча этих Вот, кемперов да. привезли на колесах. Давайте немножко пройдемся и посмотрим. Немного истории. Дворец в Яблонной, построенный в XVIII веке, расположен лишь в 20 километрах на север от центра Варшавы, в окружении обширного английского ландшафтного парка. В нем располагается Дом съездов и конференций Польской академии наук, Центр обучения и отдыха. Яблонна со времен Средневековья была собственностью плотских епископов, которые в XV веке построили здесь летнюю резиденцию. В 1773 году Яблонну купил у плотского капитула брат короля Станислава Августа Михал Понятовский, тогдашний плотский епископ и позднейший примас Польши. Собираясь превратить ее в элегантную дворцово-парковую резиденцию, в 1774 году он заказал новый проект у королевского архитектора Доминика Мерлини. Комплекс планировалось соорудить из 3 зданий, расположенного в центре небольшого одноэтажного дворца, в котором жил бы владелец, и 2 боковых 3-этажных павильонов. Левый павильон назывался Королевским, поскольку в нем жил король Станислав Август. Правый павильон предназначался для гостей. Английский ландшафтный парк был основан в 70-х и 80-х годах XVIII века по проекту Шимона Богумила Зуга. Зуг построил также ряд павильонов, из которых до сегодняшнего дня сохранились грот, оранжерея и китайский павильон. В 1794 году Яблонну унаследовал князь Юзеф Понятовский, племянник примаса, который часто бывал здесь в 1798-1806 годах. Князь Юзеф Антоний Понятовский – польский и французский военачальник, военный министр герцогства Варшавского и главнокомандующий польской армией, маршал Франции, происходил из рода Понятовских, племянник последнего короля польского и великого князя литовского Станислава Августа Понятовского. После трагической смерти князя Юзефа в битве под Липском в 1813 году Яблонну получила в пожизненное владение его сестра Тереса Тышкевич. В 1822 году объект стал собственностью Анны Тышкевич в первом замужестве Потоцкой. Анна, которая была коллекционеркой и талантливой художницей, сразу же приступила к превращению поместья в центр культа князя Юзефа. Поставила триумфальную арку с надписью «Понятовскому». Собирала оставшиеся после него памятки, а со временем вмуровала в северной стене доску с надписью «Прибежище героя, тщательно украсив, не нарушая памятников, передаю потомкам». Вот, смотрите, какая красивая арка. Сверху написано «Понятовскому». Скульптуры какие красивые. Вот это самая темная и мхом поросшая, это оригинальная скульптура оставалась, а вот эти уже новые все сделали, они рассыпались. А вот то вдалеке были конюшни. И вот так они и сохранились, а до сих пор заложили камнями, чтобы не ходили туда лишние люди. Но вот все-таки постройки еще сохранились. Поляна в парке, и вся она порыта кабанами, дикими кабанами. Здесь их так много, и они никого не боятся. Можно просто на улицах встретить их. Мы уже несколько раз встречали. Прямо между частного сектора, между домов ходят.
Яблоки там у людей подъедают осенью. Вот. И все ими порыто, видите? То есть ночью здесь раздолье для них. А вот смотрите, старое дерево. Я не помню, как оно называется, но с него вот такие вот плоды. Вот. Я вспомнила, как называется это дерево. Это глядичее называется. И тоже, посмотрите, оно огромное, оно живое. И вот такие в нем уже дупла. То есть оно пропало внутри и все равно продолжает расти. И изнутри выросло вроде бы как даже новое дерево. Посмотрите. Видите? Гляньте. Вот дупло, а прямо из дупла новый ствол. Это глядичее. Гляньте, сколько семян. Посмотрите. Посмотрите. Вот. Со всех сторон. Море семян. Да, наверное, это вот упала семечко внутри этого дупла и прекрасно там проросло. Правда, красивый дворец. А скоро здесь магнолии расцветут, очень красивые. Тут два больших красивых дерева. Они здорово цветут, так что приедем, посмотрим. А вот смотрите, какой вид открывается. С обеих сторон дорожки. Здесь очень-очень красиво. Весной, летом, осенью. Очень красиво. Это английский сад. А вот это посередине было озеро. Огромное озеро. Да, наверное, здесь плавали на лодках, ловили рыбу. Не знаю, купались ли, но отдыхали. В общем, здорово. Вид был классный. А вот магнолия, кстати, видите, которая будет весной цвести. Уже бутончики на ней. Это гостиница. Да, и там, вон, смотри, трубы дымят, обогревается. Бантиками. Вот, Пенькина ракетарная девчонка. гостиница. А вот здесь проходят съемки исторического фильма сейчас, и это же является гостиницей. Здесь можно остановиться на несколько дней, на один день, насколько хотите, и можно посмотреть расценки, притом расценки совсем невысокие, а комнаты стилизованы все под старину, мебель старинная, в общем, очень интересная, там шикарная лестница внутри такая великолепная, ну, здорово, в общем, и совсем недорого стоит, мне кажется, там мы смотрели «Ночь на двоих», с завтраком где-то 280 злотых это стоило, или 250, точно не помню, но на Booking.com можете зайти и посмотреть. Ой, боже мой, смотри, розы цветут еще, глянь, морозы уже были, а тут розы цветут, вы представляете? А вон тоже, смотри, Морозов сколько? хороший вид такой. Номера для гостей, которые расположены в старинном здании рядом с дворцом. Их меблировка, копирующая оригинальную мебель XVIII века, принадлежит к периоду Варшавского герцогства. В подземельях дворца находится ресторан, способный вместить до 120 человек. В круглом бальном зале проводятся ежемесячные открытые концерты из цикла «Дворцовые встречи с музыкой». А вот эта оранжерея, она так и осталась с тех пор, как ее построили. То есть она не была разрушена. Вот, и вот такая оранжерея сохранилась до наших дней. Очень красивая. Там огромные внутри в катках и пальмы, и тропические растения различные. Вот оранжерея. Мы сейчас даже посмотрим, что там в ней есть. В здании оранжереи под эгидой Академии изящных искусств в Варшаве работает галерея современного искусства, где проходят выставки. Вот, смотрите. Вау, араукария вижу вот там. Вон пальма или юка. Поставили это... столы. Да, Что там красиво. тоже снимать, наверное. С той стороны А это можно фикус зайти. в огромном горшке. Смотрите, какие тут кресла. Посмотри, это, А вот этот подставка. кувшин прозрачный, наверное, с тех времен остался. А это вот подставка то ли под цветы, то ли для каких-то скульптур. А это вот японская
беседка, так сказать. Ее хотели отреставрировать, но что-то ничего у них не получилось, и она дальше разваливается. На данный момент уже восстановили. Ой, смотри, какую они пагоду сделали уже. Да, Крышу да. С меди делают. Красота. Я представляю, как здесь будет красиво, когда они закончат ее делать, да? Да. Хорошо, что приводят в порядок. Это на нее было больно смотреть. Она деревянная была, да, и Ну да, уже она разваливалась развалилась, её просто. начали реставрировать, не дореставрировали, бросили и вот сейчас ну, видишь, начали. приводят в порядок. Такие входные ворота в эту оранжерею тоже остались, наверное, еще с тех пор. Ну, по крайней мере, по виду так. Старые теплицы рядом с этим дворцом, но туда входа уже, конечно, нету. Но гляньте, какие даже вот остекления, если увидите, смотрите, вон какие были рамы деревянные, смотрите, какие арочные такие, вообще очень красивые. Кто бы сейчас так заморочился. Да. А вон, ворота сейчас таких не делают. При толщине этой плосковника сантиметры, такие кованые, еще и кованые на конус. Ну, жалко, да, не сохранилась эта теплица такая. А вот Это так зимняя оно. теплица, наверное, была. Когда оно государственное, Здорово. никому ничего не надо. А вот еще тоже постройка с тех времен осталась, но ее тоже не отреставрировали, и она рушится, к сожалению. А что-то было очень интересно. Здания, и никто за ними не ухаживает. Да, к сожалению. Вот эта дорога еще с тех времен, когда здесь жили владельцы этого имения. Какие камни. Все сохранилось. Только землей Под все слоем было. мусора. Землей все было засыпано, а сейчас вот решили почистить. Может Сколько быть, уже в порядок время? приводят этот парк, потому что, видите, он шикарный, конечно, но уход за ним никакой. Ну, какой-то есть, но все равно очень много поваленных деревьев, никто их не убирал. Вот, может быть, уже в этом году наведут здесь основательный порядок. Будет здорово. Яблонна оставалась в руках семьи Потоцких до 1945 года. С 5 по 7 сентября 1939 года во дворце размещался штаб армии Мадлина. Дворец был сожжен в 1944 году и восстановлен после войны. В настоящее время это гостиница и центр мероприятий, принадлежащие Польской академии наук. Это перед самым дворцом. Все перерыто кабанами, просто все совершенно. Помнишь, когда они выровняли здесь все красиво, и кабаны, блин, обратно перерыли все. Посмотрите, просто здесь шикарная была газонная трава. Тут ухаживали за этими газонами, стригли их. И посмотрите, что сейчас происходит. Всё. Все перерыто. Какой ужас. И это прямо на территории этого парка, сада. Тут все закрывается вроде бы. Ну, наверное, в заборе там отвисло, есть проходы, и они себе спокойно сюда заходят и вот что делают. Деребанят это все. Да. Наше путешествие окончено. Я надеюсь, вам было интересно узнать что-то новое о Польше. Приглашаю вас подписаться на наш канал, поставить лайк, написать комментарий. И до новых встреч в новом видео. Пока!